Добрый день. Раз, разрешите представиться. на тысячу. Промата, ну, с э, значит, Депутаты. Э, мы спросить у вас, у вас, вы подошли к людям, которые держали сейчас э, плакаты, где было написано «Витек, ты просто предал Донбасс». Это правда. На каком основании? Я хочу спросить, почему вы дали команду своим ребятам? Они подошли, мы сейчас привезем тех ребят, которые держали эти плакаты, оборвали ваши функции, оборвали этот плакат. Ваши хлопцы по вашей команде. И, и, э, э, и, милей, и дрючки отнесли к памятнику Ленина. Преслых отдали. Преслых Спасибо, дрючки. А плакаты забрали о а том, что вы... Видели, видели, сейчас я приведу хлопцев. И они подтвердят, бедит. что вы все дали бедит, команду, бедит. чтобы взорвали... А вы начальника городела? Не, ну я для камеры спрашиваю, я знаю вас. Вы отдавали такую команду? Это Карпаты, всего на все дело. Я могу вашими людьми распоряжаться. Не нашими, вашими людьми наши Нашими этого не сделали. Наші до <зваж> <этого не> дітей <делали. зваж> стояли і держали И эти плакати. Рази, В Проща нас і ніхто не А досі. Я, я найду сіля Сказ... ну, у Світлани. Є устріла як як звертали, як звертали тільки плакати в мене. є. наші хлопці, хлопці звертали. Я них запитала чому вони сказали, що підійшли мінти. Отак, як сказали, так і сказали. Підійшли мінти і наказали згорнути цей плакат. Сэр, по чьей команде? Но, вот они есть, подошли к нам и говорят, вы по вы команде... Вы